Комбинированный ходовой огонь в нержавеющем металлическом корпусе. Удобен для небольших лодок, часто не имеющих настройки как таковой. Размещается обычно в носовой части лодки для ее обозначения в темное время суток. В комплекте три самореза из нержавейки для монтажа на корпус. Проводка уже выведена наружу, поэтому разбирать фонарь не придется. Под металлическим кожухом находится двухцветный плафон-светофильтр, который будет обозначать правый и левый борт соответственно. Благодаря правильному размещению лампы и шорам кожуха, фонарь дает практически идеальный навигационный свет. Все согласно международным стандартам. Купить можно в магазине «Водник».